В рамках міжнародної акції Ніч музеїв ці установи будуть відкриті до останнього відвідувача. Таку традицію започаткували в Берліні в 97-му. Всього за чотири роки до німців приєдналися ще 39 країн. Щороку у ночі музеїв нова центральна тема. В 2013-му одеський історико-краєзнавчий музей пропонує приєднатися до Сузір'я Мус. Що чекає одеситів та чому варто пригадати вальсові па, розкажуть наші журналісти. Дорогие одесситы, учитесь фальсировать, говорят организаторы. Школа Фламенко Нелли Сюпюр всем предоставит возможность стать частью настоящей испанской фиесты и ближе познакомиться с Фламенко. Солистка в спектакле будет Соня Бурлак, которая играет роль ученицы передачи информации от мастера ученику. И в этом спектакле вы увидите вот этот контакт сам процесс работы с учениками э, и выступления как фиеста, которые проходят обычно на праздниках на площадях в Испании. Поэтому самое главное остаться до конца и дождаться э, финала спектакля, потому что в финале будут участвовать все желающие и все зрители. Танцуй мне фламенко, танцовщица с юга, Мятежной волной огня, Мелодии ветра, что сус шестиструнка, Пленит созерцанием меня. способ ощущать и выражать то, что внутри, пробуждать древние, забытые чувства. Фламенко ⁇ это легенда. Искусство фламенко настолько древнее, что уже с трудом можно определить, как, и когда оно зародилось что у истоков лежат древние народные песни и танцы андалузии. Другие источники говорят, что фламенко — потомок древнеидийских танцев, и своим появлением обязана цыганам выразиться. силу, обладающий опасной свободой и самодостаточной красотой. Стройная осанка и размеренные движения одновременно излучают гармонию и энергию, подчиняя себе пространство, показывая свою власть и проявляя горячий и южный темперамент. Любой испанец, говоря фламенко, произносит три слова. Байлы, токи и канты. Что значит танец, игра и песня. более семи веков мавры, как называли мусульман средние века, жили на территории современной Испании. Их наследие оказало серьезное влияние на всю культуру Испании. И, естественно, повлияло и на развитие фламенко. Именно так возникло новое направление арабская Афломента.

Y le pusieron piada. Y le pusieron piada.